Приветствую вас, оптимисты и реалисты. Я Макс Красота, и сегодня у меня есть для вас несколько рецептов по усовершенствованию нашей жизни. Сезон предплаты на газету «Вечерние вести». Найвигідніша пропозиция. Акции и призы. Читай, эконом, выигрывай. Хотите быть бодрыми и энергичными без лекарств? Тогда спросите меня как? Спросили? Ну, я и отвечаю. Есть один давний рецептик, о котором знают все. Но! Только смелым покоряются моря! Итак, идем к моржеванию. Что? Чувствуете уже эту обжигающую ледяную воду на своем теле? Ах, даже представить страшно. Зато такого кайфа вы не получите нигде. Кроме как в ледяной воде. А почему? Все просто. При погружении человека в холодную воду происходит выброс адреналина. Это такой медицинский термин. Его еще называют гормоном стресса. Он отвечает за адаптацию к экстремальным условиям. Улучшает кровообращение, запускает выработку тепла, активирует иммунную систему. Кто же откажется от крепкого иммунитета? Правильно, никто. Тогда ноги в руки и вперед к водоемам. Хотя, конечно, лучше к этому делу себя готовить заранее. Это с конца лета. Вода в реке и озере постепенно охлаждается, и ваше тело привыкает к низким температурам. Пришла зима, и вы, как пионер, всегда готовы к моржеванию. Но можно и дома готовиться. Обтираться или обливаться холодной водой, ежедневно понижая воду на 1 градус. А когда наступит зима, совершать кратковременные пробежки по снегу. А еще и ежедневные обливания перенести на улицу. Но прежде обязательно посоветуйтесь с врачом. Итак, теперь вы готовы к погружению. Послушайте инструкцию, как подойти к замерзшей воде. Сначала нужно непременно почесать затылок. Настоящий морж всегда чешет ластом голову. Затем следует припомнить, где в прошлый раз был оставлен ломик. Иначе чем продолбить проруб? Или куда хуже, если из проруби вынырнет настоящий морж и начнет защищать свою территорию? Согласитесь, ситуация нелогична. Это, конечно, шутка. А вот настоящий адреналин начинается тогда, когда вы разделись до плавок, а потом оказалось, что они остались дома. Но не отступать же назад, быстренько в воду и тут же обратно. Не увлекайтесь, одной-двух минут вполне достаточно. Организм думает караул, наступает холода и тут же выделяет порцию энергии. Как говорится, проводит терморегуляцию и подготавливает себя к восприятию стресса. Не сидите долго в холодной воде а то не час запас энергии истощится в самый неподходящий момент. После купания обязательно разотритесь до суха и оденьте сухую одежду. Ну что, кайф ощутили? Это ваш мозг выработал особое вещество – эндорфин. Чувство удовлетворения, жизненного подъема, оптимизма. Именно поэтому закаленные люди не боятся не только зимних холодов, но и жизненных передряг. И, как говорит один мой знакомый морж Андрей Тимофеев, у моржа симпатичная морда. И вообще, слово морж звучит гордо. Но мне моя морда тоже нравится. До скорого. Я моржевать.